disappointed? Are you desperate for help? You know what it's like to be tied and only a shell of yourself. But you start to believe you don't have what it takes, 'cause it's all you can do just to move, much less finish the race. Like you've never been before, the life you knew in a thousand pieces on the floor, and words fall short in times like these. When this world drives you to your knees, you think you're never gonna get back to the you they used to be. Tell your heart. Step in.
let that word wash over you. It's all right now. Love's healing hands have pulled you through. So get back up, take step one. Leave the darkness, feel the sun. 'Cause your story's far from over, and your journey's just begun. Tell your heart to beat again. Close your eyes and breathe it in. Let the shadows fall away. Step into the light of grace. Yesterday's a closing door. You don't live there anymore. Say goodbye to where you've been, and tell your heart to beat. Tell your heart to beat again. Close your eyes and breathe it in. Let the shadows fall away. Step into the light of grace. Yesterday's a closing door. You don't live there anymore. Say goodbye to where you've been, and tell your heart to beat again. Confusion fades. Just a word, and suddenly I'm not afraid. 'Cause you speak and freedom reigns. There is hope in every single word you say. So quiet my heart, I'm listening.
say is life to me. I don't wanna miss one word you speak. So quiet my heart, I'm listening. You don't answer all my questions, but you hear me when I speak. You don't keep my heart from breaking, and when it dies, you weep with me. You're so close that I can feel you when I've lost the words to pray. And though my eyes have never seen, I've seen enough to say, I know that you are good, I know that you are kind, I know that you are so much more than what I leave behind. I know that I am loved, I know that I am safe. Even in the fire, to live is Christ, to die is gain. I know that you are good. I don't understand the sorrow, but you're calm within the storm. Sometimes this weight is overwhelming, but I don't carry it alone. You're still close when I can't feel you. I don't have to be afraid. And though my eyes have never seen you, I've seen enough to say, I know that you are good.
Have you ever met those who keep humming when the song's through? It's like they're living life to a whole different tune. And have you ever met those that keep humming when it's hopeless? It's like they figured out what the rest haven't yet. The second you realize what you have inside, it's only just a matter of so when you're standing in the rain again, you might as well be dancing. Why? Cause there ain't no storm that can change us. I just wanted to say something about this song. This was one of Mike's favorite songs. So we'll play it in order of play. Cause your life is full, how incredible, undeniable, monumental like the Eiffel, uncontrollable, let the joy flow through, ha ha. Giddy over pity, pretty please, let me see your hands in the air with you at your seats, warm it up, let go, shout it out, celebrate, when you can't articulate, just say amazing grace. The second you realize what you have inside, it's only just a matter of. In the eye of the storm, you remain in control. And in the middle of the war, you guard my soul. You alone are the anchor when my sails are torn. Your love surrounds me in the eye of the storm. When the solid ground is falling out from underneath my feet, between the black skies and my red eyes, I can barely see. When I realize I've been sold out by my friends and my family, I can feel the rain reminding me. In the eye of the storm, you remain in control. In the middle of the war, I see the future, I pick.
doctor says I've only got a few months left. It's like a bitter pill I'm swallowing. I can barely take a breath. And when addiction steals my baby girl and there's nothing I can do, my only hope is to trust you. I trust you, Lord. In the eye of the storm, you remain in control. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. And I'm desperate for you. And I'm lost without you. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me.
daily bread. You are my daily bread. Your living word spoken to me, and I right here where we stand, we will see the promised land. Mm. One day there'll be no more lives taken too soon. One day there'll be no more need for a hospital. One day every tear that falls will be wiped by his hand. We will see the promised land.
Братья и сестры, и все присутствующие на этом месте. Слава нашему Господу! Мы как часто напоминаем, и сегодня говорим об этом, что это необыкновенно, не слова, но это реальные слова, что мы такой день не планировали, никто такой день. И когда у нас случаются на земле какие-то праздники, мы так радостно кушаем, общаемся, мы так радостно делимся нашими прошедшими событиями, мы так радостно рассказываем, что мы планируем делать в следующую неделю. И вы знаете, на нашем жизненном пути нету ни одной точки, ни одного пола, но мы не знаем, что будет в жизни нашей. Сегодня мы пришли на это место, и мы, братья церкви, наша церковь, которая сейчас в стране, а раньше и был брат Миша, и все эти детки, которые очень хорошо нам знакомы, с самого детства. Знаете, когда я приехал в Америку, только прилетел в Америку, я никогда не знал брата Миши, никогда не знал его семьи. И тут неожиданно он встречает нас в аэропорту. И еще я не думаю, что у них, они жили в Сиэтле, и я не думаю, что у них планировалось, что они переедут
Пасха и когда-то мы будем жить вместе. Я не думаю. Но сложились такие обстоятельства. Брат Миша нас встречает, мою семью. Мы первый раз познакомились. И после, через год или сколько, я не помню, они все с семьей переехали пастор. И мы сдружились, и так было до самого входа. И никогда мы не думали, что так случится, что Мишка, его сын, молодой, отойдет от этой семьи. Мы никогда не планировали и не думали, как никому не секрет, что на этой земле оно какое-то мнение слазывается. Потому что, когда человек становится стареньким, то слазывается мнение, что отойдет к Богу, что когда-то он отойдет. Но когда молодые, тогда не очень эта мысль, она приходит в голову. Миша, это еще очень молодой человек, 33 года это расцвет сил. 33 года это такой, как бы, мужчина, он сильный, здоровый есть, да, и радостный, и все хорошо. Я знаю себя 33 года, знаете, что я так сужу из других людей. И знаю, что молодые годы, они очень прекрасны. Мы сегодня, братья и сестры, еще раз напомним, выражаем наши сердечные братья и сестры, поддержит вас Господь и поддержит Господь на этом жизни. Вы знаете, нам оно тяжело. Нам это тяжело. Это не повинило ранее, не только в всей семье. Я уже часто не знал. Но я не могу сразу. Потому что это реально, или это тайне, или кого-то другого, то, с кем я так близко, и спросить, это правда? Я как-то собрался с мыслями, думал, ну надо поговорить, но как это сделать? Я уже часто знал это, и тут звонили, и мы поговорили. Братья и сестры, все мы временные на этой земле, все мы временные. Мы не знаем, кому сколько отмерено жизни, кому сколько дано на этом земном пути. Но мы знаем, когда мы живем, как сказал Христос, мы знаем, что мы встретимся с Господом, и однажды, при воскресении мертвых, мы встретимся со всеми родными, святыми, благословенными, Церковью Божией на этой земле. Я поделюсь коротким очень словом, и мы помолимся, так как сегодня, как вы мне сказали, и есть и есть, когда близких много, и родных тоже много, то Господь вас благословит, поделиться самыми добрыми мыслями, что вы имеете сегодня. Я читаю такое место писания, это 18 глава Иоанна, я читаю 26 стиха. Иисус отвечал, «Царство мое не от мира сего. Если бы царство, если бы от мира сего было царство мое, то служители мои подвязались бы за меня, чтобы я не был предан людей, но ныне царство мое не отсюда». Пилат сказал ему, «Итак, ты царь?» Иисус сказал, «Ты говоришь, что я царь. И на это родился, и на то пришел мне, чтобы свидетельствовать об истине. Всякий, кто от истины, слушает голосом его». И Лад сказал ему, что есть истина, и сказал это, а как выше.
сказал ей, я никакой вины не нахожу в нем. Братья и сестры, слава Богу, я напомнил о том, что Христос когда-то стоял перед Пилатом, и Пилат очень интересовался. Его Христа как бы поставили на такой пьедестал. Он хочет быть царем, он влечет людей к себе, он хочет образовать царство. И так и людей, и, может, кто их поддерживал, они были очень встревожены, что это за новый человек, что это за новые идеи, что это за новый порядок, хочет восстановить этот человек. Что за новый порядок? И он говорит, царство мое не от мира сего. Если бы царство мое было от мира этого, то служители эти, они бы подвязались на меня. Но царство мое не от мира сего. А что же ты проповедуешь? Я пришел говорить об истине. И Пилат задает роковой вопрос, который, казалось бы, вроде бы не отвечен. Не отвечен. Он задает вопрос, который или так получилось, или так как бы устроилось, что он вроде бы не ответил. Пилат задает вопрос, что есть истина? И Христос выходит в Иудею. И вы знаете, когда читаем Евангелие, мы можем тоже согласиться с той мыслью, что так и не поняли, что такое истина. Христос же не ответил на прямой вопрос, когда разговаривал с Пилатом. А где эта истина? У меня истина, у вас истина. У каждого может своя истина. Вы знаете, Пилат задавал вопрос, когда стояли озлобленные евреи, когда римские войны торжествовали, будет какой-то праздник, будем распинать людей. У них было это как бы такое доброе настроение, что они это делают. А тут задается такой вопрос, что есть истина? Что есть истина? Вы знаете, и как бы не отвечено, вроде бы стало, но это неправда, это не так. Человек, который распинал Христа, руководил распятием, он не знал много о Христе, он не видел пророка, он не святош с книгами библейскими, он вообще не святош с библейскими законами. Он сказал, когда Христос умирал, истина, этот человек был Сын Божий. Слава Богу, истина, он был Сын Божий. И вы знаете, когда распинали Господа, мы никогда, человечество никогда не оценит, никогда не поймет тех обстоятельств или той дружбы, которую Бог имеет с человеком, с каждым человеком, кто любит Господа, кто служит Господу, кто не служит Господу. Бог имеет с каждым человеком эту связь. И казалось бы, кто-то молится, и на наш человеческий взгляд мы посмотрели, сказали, да, его молитва до потолка, куда эта молитва? Это разбойник. И казалось бы, написали петицию, написали указ, написали строй наказ, и он должен распятый был. И вот он, когда его прибивают, когда он висит, он поворачивается к Господу и говорит, помяни меня, Господи, когда придешь царство Твое. И вы знаете, люди, которые были, может, уже веровали, они, может, думали, а что это за новое такое, как это, какой-то путь и странный, нам непонятно это, нам понятно, он должен сходить в Иерусалим, он должен 3 раза в год в Иерусалиме быть, он должен там давать десятину, он должен там много-много-много-много, чего он должен. А он тут решает вопрос своей души очень просто. Помяни меня, когда придешь в царство свое. Христос сказал, ныне же будешь со мной в раю.
Слава Богу! Это Божья милость. И недаром апостол Яков, в 5 главе Якова, он говорит, ибо Господь весьма милосерд и сострадателен. Слава Богу! Весьма милосерд. Мы не знаем, иногда молитвы матери, иногда молитвы отцов, иногда молитвы сестер, братьев, но Господь весьма милосерд и сострадателен. Он знает план каждого человека. Тот вопрос, который не успел, может, Христос сказать, что же есть истина? Пилат, тут все кричат, все орут, все злые такие, все требуют что-то такого земного, что-то обыденного, чтобы пролилась кровь, чтобы кто-то стонал на кресте, чтобы эти люди, они висели, изнывая от жары, и чтобы кто-то радовался. И Пилат задает такой вопрос, и вроде бы не пришел ответ ему. Но мы знаем, апостол Павел говорит так, «И как вы приняли Иисуса Господа, так и ходите в Нем». Слава Богу! И написано, чтобы вы знали и понимали, что истина в Иисусе. Слава Богу! Все, кто последует за Ним, они приобрели эту истину. Все, которые не последуют, это очень большой вопрос. Но Пилат спросил его, что есть истина. Сегодня мы хотим сказать, что наш Бог есть величайшая истина. И Он не советуется со мной, кого пропустить в царство, кого не пропустить в царство. Он есть советник, написано, чудный и дивный, любящий, слава Богу, любящий не до конца, гневающийся и не вовек негодует. Потому вся власть у нашего Господа. И мы благословляем эту родню в лице сестряни нашей. Благословляем всех братьев и сестер. Да поможет вам Господь совершить это поприще, эту как бы последнюю услугу, так усердно, с любовью и с сердцем, великим сердцем. А всему и всем есть Судья, великий и добрый Бог. Он знает, как это все делать. Вы знаете, я последнее рассказываю в несколько мгновений. Я такое слышал видение через истинных таких пророков, людей, которые шли за Господом много, что когда один человек умирал, и он говорил, что «Господи, у меня нету так добрых много дел, у меня, я так и не говорил много, Господи, ну вот так, вот так». И он видит, когда там дьявол свое предлагает, а он видит, когда приходит ангел, приносит как бы такую сумку, или как выразить, и в той сумке он вылаживает все эти добрые дела, которые он делал. И когда он выложил это, положил на стол, это образно так, это образно. Было такое видение, я сам слышал на свои уши, и Господь забрал эту душу к себе. Пусть эта милость будет над нами, ими и всеми людьми. А мы еще раз просим Господа, чтобы Бог благословил сестру Аню, укрепил ее. И детей хоронить тяжело, мы знаем, и помог ей, и дал ей силы, и всей родни. Братья и сестры, встанем, помолимся Господу. Господи, Боже небесный, Боже благий, аллилуйя, слава Тебе, аллилуйя, благодарность Тебе, аллилуйя, поклонение Тебе, аллилуйя, благодарение Тебе, хвала Тебе, вечному, живому Богу, который есть и был, и грядет, Вседержитель, аллилуйя, слава Тебе, рекрамене, фрайфел, плейнер, таменен, ава отче, слава Тебе, Иисус добрый,
Ісус праведний, Господи, Ава Отче, Аллилуйя, хвала Тебе, поклонение Тебе, добрый спасающий наш Господь, Аллилуйя, хвала Тебе. Господи, Боже Небесный, мы на этом месте, Боже мой, Ты знаешь почему. Господи, и как мы все люди на земле, нам больно, нам тяжело, нам, Господи, печально. И, Господи, мы знаем, если кто поддерживает нас, если кто, Господи, скажет доброе слово, то эта печаль, она как бы делится и легче становится, легче. Мы умоляем Тебя, благослови сестру Аню, Господи, чтобы ее дух, душа и тело сегодня в лице церкви, друзей, народа Божьего получила это облегчение. Во имя Господа, во имя Господа, во имя Господа, мы молим Тебя, укрепи ее, утверди ее и поддержи ее рукою Твоей. Также, Господи, всех братьев, сестер, да будет милость Твоя, когда они проходят этой долиной плача, укрепляй, чтобы, Боже мой, они были утешены, обласканы Тобою, Богом живым. Мы уверяем, Господи, это служение в руки Твои, управ, Господи, поведи его дальше, и пусть эти свидетельства, Боже мой, Господи, вспоминания, Боже, в сегодняшний день они будут на этом месте, Господи, в любви и согласии, ибо Ты такой, и Ты нас так учишь. Слава Тебе, хвала Тебе, поклоняюсь за все, во веки вечные. Аминь. Отче наш, сущий, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не уведи нас во искушение, но и избав нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Я иду по земной тропе, время вышло. Очень быстро кончается день, очень быстро. Рядом смерть в ожидании минут подходящих, а из глаз моих слезы текут, слезы счастья. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет. Небеса, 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 я увижу. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет.
небеса, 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 я увижу. На земле меня ждет лишь земля, тело тленье, а на небе меня ждет спасенье. Смерть стучит мне рукой по плечу, торжествуя, а душа аллилуйя поет, аллилуйя. Смерть ты можешь забрать только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту вой шакалов. Смерть давно ты Иисусу Христу проиграла. Смерть ты можешь забрать только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту вой шакала. Смерть давно ты Иисусу Христу проиграла. Поднимаю я к небу глаза без печали. Вижу верой спасенных святых в вечной славе. Весь мой прожитый грешный удел мне простился. Ведь я, главное, с Богом успел примириться. Смерть ты можешь забрать только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту вой шакала. Смерть давно ты Иисусу Христу проиграла. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет. Небеса, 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 я увижу. Небеса, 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 я увижу. Thank you.
ни плач, ни тоскуй, душа моя, город на небе готов для тебя. Если утратишь ты дом на земле, Бог все восполнит в небесной стране. Утешит Господь наши сердца сегодня своим миром и любовью. Миша ушел от нас в лучший, светлый мир. А сейчас хочется вспомнить его, о его жизни теплым словом. Михаил Михайлович Лаврентьев родился 26 августа 1986 года. В маленьком городке Кивыли в Эстонии. Он родился 10-м ребенком в многодетной семье Михаила и Анны Лаврентьевых. Миша рос веселым, шустрым, жизнерадостным мальчишкой. Ему еще не было 2 лет, когда в 1988 году его родители со всей своей семьей эмигрировали в Соединенные Штаты Америки и поселились в маленьком городке Шорлайн штата Вашингтон. Прошло недолгое время, и по провидению Божьему, и по стечению непредвиденных обстоятельств вся семья Лаврентьевых, за исключением старшей дочери, которая уже была замужем, переехала жить в город Паско. Вот здесь и прошла его недолгая жизнь среди родных и друзей. Миша с детства был трудолюбивым и уже с 13 лет начал учиться строительному ремеслу. Когда он закончил школу, то работал на стройке плотником, возводил каркасы домов. В последнее время он работал в компании PNR Construction, где он был уважаем за свое трудолюбие, умение руководить бригадой и ответственное управление.
Дома он был хорошим помощником по хозяйству. В 2009 году Миша заключил завет с Богом, приняв водное крещение и стал членом поместной церкви «Ковчег спасения». Миша любил Бога, церковь, своих близких и друзей и всегда участвовал в их жизни. Его доброе сердце, открытая душа всегда была готова откликнуться помощью и поддержкой для своих друзей, близких и родных. Миша – прирожденный лидер. Его любили дети и молодежь. Он участвовал в детских и молодежных лагерях. Он мог зажечь молодые сердца стремлением участвовать в мероприятиях. Он любил музыку и пение. И когда он пел или рассказывал истории, он делал это от души, эмоционально и с чувством. Он оставил добрый след в сердцах молодых душ, с которыми он общался, в сердцах своих племянников и племянниц, братьев и сестер. Свободное время Миша любил проводить на природе, на охоте или рыбалке. Это он унаследовал от своего отца. Часто с братьями и сестрами, друзьями, а позже и с племянниками и племянницами любил играть в волейбол и другие спортивные игры, как гольф или ходить по горам. Его добрая, открытая душа, голубые, как небо, глаза и светлая улыбка навсегда останутся в нашей памяти и в наших сердцах. С 2010 года, после того, как его отец отошел в лучший мир, на Мишины плечи легла ответственность и забота и попечительство о маме и о семье, которая осталась с ней. В начале июля этого года, 2020, Миша помог перевести маму и сестру в новый дом. Это оказалось его последним важным делом в его жизни на этой земле. А теперь мы здесь остались, скорбящие о своей потере. Мама, 8 сестер, 4 брата, 22 племянника, 17 племянниц, 3 внучатых племянников и 1 внучатая племянница и много-много двоюродных. Он ушел от нас в лучший, светлый мир, где не будет скорбей и печали, и мы все имеем надежду на встречу в небесах. И отрет Бог всякую слезу с очей, и смерти не будет уже ни плача, ни вопля, ни боли уже, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло. Откровение 21:4. Аминь. Something you can't prepare for. It's one thing when Dad passed away, we saw over a span of years, we were prepared. We had a chance to get ready for something like that. There's nothing here that could be said or done to prepare family for something like this. Mike Laurentiev was born on August 26, 1986, in a small town of Kivili, Estonia. He was the 10th child born to Michael and Anna Laurentiev's already large family. Michael's always energetic, witty, and filled with joy. In 1988, his parents, along with all the family, immigrated to the United States of America and settled in a small town of Shoreline, Washington. Later in 1993, due to unforeseen life circumstances, the family, except for one daughter who was already married,
moved to Pasco, Washington. The final years of Michael's short life journey was spent here in the circle of family and friends. Mike was a hardworking boy from a young age and even started learning the carpentry skill at 13 years old. He graduated from high school. After he graduated from high school, he worked in the construction field as a framer. Most recently, he worked at P&R Construction, where he was respected for his hard work, his leadership, and management skills. At home, he was trustworthy and responsible in taking care of things around the house. In 2009, Mike was baptized and became a member of the Ark of Salvation Church. Mike loved God and the church family as well as his friends and family. He took active participation in all of their lives. His kind soul and open heart were always ready to respond to a need with help and support. Mike was a natural-born leader. He was loved by kids and youth. He took part in teen camps for several years and was able to quickly capture the respect and the following of young people. He was able to get them fired up and participating in all the activities with much excitement and energy. Mike loved music and singing. And when he had the stage, he put his whole heart and emotion into it and encouraged others to do the same as well. He left a good memory for young people who he encountered. Mike inherited the love of nature from his father, and in his free time, Mike liked to spend time outdoors, hiking, hunting, fishing. He also liked to play volleyball, football, and golf. Many afternoons and weekends were spent doing this, just with the siblings, nieces, nephews, and friends. His kind soul, open heart, his sky blue eyes, and bright smile will forever be in our memories and our hearts. After our father, Michael, departed to his heavenly home in 2010, Mike took on the responsibility to provide and care for the family. In the beginning of July 2020, Mike moved mom and his sister Ina into their new home, which turned out to be his final mission on this earth. Left here in mourning are his mother, 8 sisters, 4 brothers, 22 nephews, 13 nieces, 3 grandnephews, and 1 grandniece, and many cousins. He left us to be in a better, more beautiful place where there will be no grief or sorrow. We have hope for your reuniting with our dearly loved Michael in heaven. Revelations 21:4. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things has passed away. So while I'm out up here, I wanted to share some of the memories that we had with Mike. And this morning I was writing down what I was going to be saying, and it just did not seem right that I'm sitting writing down memories about our brother. You know, I'll try to follow along, but just to keep some structure in this. Today we're looking back and remembering a person that God graced us all, that graced and God graced this earth for 33 years. We may not know what God's plan is or why Mike had to go to be with Jesus after such a short time, but today we are looking back in remembrance, in mourning, in sorrow, and also in peace. Back when we were kids, Mike was always the center of our lives. There's no better storyteller than Mike. How many nights just laying around in the bunk beds, we would all bunk in one room because we had such a huge family and the house didn't have enough bedrooms. We had probably 6 or 7 of us in one room.
And Mike will tell us his scary stories about the wolves and the beast. Of course, there's nothing like sitting around as kids watching Mike play Barbies for hours. He loved to entertain us. We'd ride bikes all day long, all over Pasco. When Mike got his first car, it was the coolest car in the world. Not because the car was something special, but because of all the memories we created in that car. When I was 15, Mike was right there with me when I got my first paycheck. I remember the financial advice he gave me. He told me, always put money aside in your savings account and don't touch it. He was right there with me, cracking jokes at me when I first started talking with the girl that I would later marry. He was right there when each one of our kids were born. The amount of love he had for his nieces and nephews, the amount of love they had for him. He was always the fun uncle that would come pick them up, take them fishing, take them to dinosaur expos, or just take them to hang out in his room and watch movies. We will forever miss Mike's presence. We will no longer be called Flintstones. We will no longer see Mike's feet flare side to side as he walks, twiddling his hair. What we would give to have another volleyball game so we could argue with Mike about trying to cheat. What I would give to have Mike bring the garlic parmesan wings for the Seahawks game at our house. To listen to him yell at the quarterback through the TV. Even though he upgraded Mom to a better house, of course Mike upgraded himself to an even better eternal life beyond our imaginations. He is waiting there for each one of us with Dad in the arms of Jesus. Just like all of his siblings, Mike grew up in a very conservative Christian home. He grew up in a church where salvation based on works was emphasized very strongly. I had the honor in our adult life to walk step by step as Mike got to know Jesus as a Savior. Mike would always say, I would never be saved on my own. Jesus came for people like me. That's honestly, I think that's why his favorite song is Grace Got You. If anyone understood grace, that would be Mike, and he was not shy to share about it. On July 25th, 2020, there was a massive celebration in heaven. Mike had to come home to the arms of Jesus. He no longer feels pain or sorrow. Again, Revelations 21, 4 says, he will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Neither shall there be mourning or crying nor pain anymore, for the former things have passed away. I know Mike would want me to take this opportunity to tell everyone here about the one who saved him. God's word tells us that the standard for salvation is perfection. The standard to enter heaven is absolute perfection. We can never meet that standard. We can try, we can pretend, but we will fail. Romans 3:23 and 24 reads, for all had sinned and
fallen short of the glory of God and are justified by his grace as a free gift through the redemption that is in Christ Jesus. Romans 5:8 reads, "But God showed his love for us in that while we were yet sinners, Christ died for us." God does not wait for us to fix ourselves to save us. He wants us the way we are, while we are sinners. Mike came to know this. He accepted God's gift of salvation, the gift of righteousness through the blood of Jesus. Today, Mike is among others who have conquered. He is among others who have overcame, not by their works, but by the death and resurrection of Jesus Christ. Today, as we mourn, as we remember, we also rejoice in our hearts. We have peace in our hearts. We have the peace and the reassurance that we will once again reunite, but this time in a life with no pain or suffering, in the arms of Jesus. In the meantime, let us cry, let us mourn together. The pain in our hearts is very real. We need to be there for one another. We are blessed with such a large family, such a large and loving family. We are overwhelmed with the love and support of friends. We thank you all dearly for being here for us through this tough time. And God bless you all. If you ain't cheating, you ain't trying. Those are famous words from Mike. So it was definitely competitive, like the rest of our family. And I don't have really anything written down. I just have a few things jotted down. It's going to be short, but I still can't believe that I'm here for my older brother's funeral. Growing up, every sport, like right now, every sport that I like to play, everything, it's all because of Mike. Football, golf. With golfing, when we'd go golfing, we'd spend like half of the day together, and it's just the two of you guys, and you talk about everything. When Lily and I got pregnant, she didn't want me to tell anybody. And I told him that very week we went golfing, I told him. And he didn't tell anybody until we announced it. And just right now, it's so sad and it breaks my heart that our kid will never meet Mike here on earth and see his joy and his coaching skills in sports. And just everything he loved, like, all our brothers, sisters, nephews, nieces. Any accomplishment that I did, like, when I got baptized, when I bought a house, when I got married, when we announced our pregnancies, like, "Andrew, I'm so proud of you. Keep doing what you're doing." So he really loved us. And it's, like Paul said, great storyteller. And right now, as kids, we always called him Daddy's Pet. So it only makes sense that he's the first one to go to Dad. Thank you. Thank you, everybody, for coming. Ніби з дерева падає листя, втомлені працею роки проходять, птахом заблудженим спогадів чистих,
в ночах безсонних і днях нас находять роки земні, як вас мало сталось, хмарами легкими в небі пливете. Миле дитинство ще вчора сміялось, о наші роки, що нам винесете. Роки земні, як вас мало сталось, хмарами легкими в небі пливете. Миле дитинство ще вчора сміялось, о наші роки, що нам винесете. Корабель, що відправився в море, довгий гудок посилає печально. Наше життя відцвітає так скоро, всі наші роки, як пара, відходять. Роки земні, як вас мало сталось, хмарами легкими в небі пливете. Миле дитинство ще вчора сміялось, о наші роки, що нам винесете. Роки земні, як вас мало сталось, хмарами легкими в небі пливете. Миле дитинство ще вчора сміялось, о наші роки, що нам винесете. І на життя, і на смерть Божа воля, щедра земля нам як дім, як наука. Прийняти Христа невимовна це радість, вічно з ним жити немає більш муки. Роки земні, як вас мало сталось, хмарами легкими в небі пливете. Миле дитинство ще вчора сміялось, о наші роки, що нам винесете. Роки землі, як вас мало сталось, хмарами легкими в небі пливете. Миле дитинство ще вчора сміялось, о наші роки, що нам винесете. Мой в небе край родной мой, в небе дом. Там мой отец благой мой, в небе дом. Я странник на земле мой, путь лежит во мгле, и скорби лишь кругом мой, в небе дом. Я странник на земле мой, путь лежит во мгле, и скорби лишь кругом мой, в небе дом. Недолог путь земной мой, в небе дом. Хоть тяжек жизни бой мой, в небе дом, но все пройдет, как сон, и будет путь.
Господь свершенный, буду я с Отцом мой в небе дом. Но все пройдет, как сонный, будет путь свершенный, буду я с Отцом мой в небе дом. Там, где Христа народ мой, в небе дом мой, дух туда влечет мой, в небе дом. Там буду ликовать, Иисуса воспевать, перед Его лицом мой, в небе дом. Там буду ликовать, Иисуса воспевать, перед Его лицом мой в небе дом. И буду ли я страдать, мой в небе дом, все ж не смогу роптать, мой в небе дом. Ведь сам Христос страдал и в небе обещал, украсит Он венцом мой в небе дом. Ведь сам Христос страдал и в небе обещал, украсит Он венцом мой в небе дом. Наш Господь Иисус Христос, когда умер Его друг Лазарь, тоже скорбел и тоже плакал. И мы, сестра Аня, и все Лаврентьевы, мы скорбим вместе с вами. Примите наши соболезнования, пусть Бог благословит вас. Когда Инна позвонила мне и попросила сказать что-то на похоронах у Миши, первая мысль, которая мне пришла из народной мудрости, которая говорит, что об умерших нужно говорить или хорошо, или ничего. И я начал у себя в мыслях начал вспоминать, могу ли я что-то про Мишу плохое встретить где-то, когда мы с молодежью ездили где-то, может. И вы знаете, я не вспомнил. Честно говорю, я не вспомнил. Никогда он не делал мне проблем. Это был добрый, веселый и хороший парень. Мы тогда, помню случай, мы тогда только приехали в Америку, жили у брата Андрея в Ричланде, в дуплексе. И молодежь приехала посетить нас, и у Миши был Ягуар, машина. Ну, тогда я Ягуар видел только в кино. Ну, я ему это сказал, и он говорит, слушай, никаких проблем, на, прокатайся. И он даже не поехал со мной. И я сел дрожащими руками, сделал круг. Вернулся, вот такое первое впечатление у меня было о нем. И потом, сколько я не просил, когда что нужно было, никогда Миша ни в чем не отказывал. Я помню, он помогал строить мне патио, навес. Быстро так он, раз-раз, и все, быстро слепил. И когда я предложил ему деньги, он сказал, нет, я деньги у тебя не возьму. Говорит, когда я буду строить свой дом, ты придешь, мне поможешь. Но так Миша свой дом и не построил. И уже не построит. И вот это то, о чем бы я хотел, чтобы мы задумались вместе с вами. Мы с вами тоже строим планы, думаем, что мы с вами молодые. Ему 33 года, и он ушел, и тоже строил какие-то, может быть, другие еще планы. На одном кладбище в Финляндии, на носилках, которые несут гроб, написаны такие слова. «Сегодня я, завтра ты». И апостол Павел во втором послании к Коринфянам, когда он уже заканчивает давать наставление Коринфянской церкви, он пишет такие слова в 5 стихе. «Испытывайте самих себя, вере ли вы, самих себя исследуйте, или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас». Это время, которое,
которое для нас, когда мы можем вспомнить наше сердце, наши поступки, можем очиститься, можем покаяться перед Богом, пока мы с вами живы. Пусть всех Господь благословит. Один из французских королей, Людовик XIV, очень боялся смерти, и он в последние годы своей жизни, он даже запретил кому-то говорить о смерти, и он жил недалеко от кладбища, он даже построил Версаль далеко в стороне, чтобы ничего ему не напоминало о смерти, но смерть пришла. Смерть пришла, и к каждому из нас она придет. Кто-то кому-то раньше, кому-то позже, блаженны те, которые встретят Иисуса Христа. Но наша с вами самый главный вопрос – это жить так, чтобы достойно встретить Иисуса Христа. Пусть нас Господь всех благословит. И я хочу, чтобы для нас была примером одна сестра, которая умирала, и к ней пришли братья-служители, и когда ей предложили там исповедоваться, может, в чем-то, она сказала: «Вы знаете, пастор, я не запускаю свое сердце. Я стараюсь сохранить свое сердце в чистоте». Вот. И я этого желаю всем вам. Пусть вас Господь благословит, нас всех, чтобы мы хранили наше сердце, чтобы мы готовы были в любое время, 33 года, 43, 73, без разницы, чтобы мы были готовы встретиться с Богом чистым и искренним сердцем. Пусть Господь благословит вас. Сегодня день, ну, скажу, что грустный. Посетила грусть и скорбь Лаврентьевых, ихнюю семью, сваху мою, Аню. Ну, и так как мы имеем родственные отношения с ней, то и мне было как-то не совсем приемлемо слышать такую вот новость. Был я управляющим свое хозяйство там в огороде. Жена моя Света таким приказным тоном: «Павлик, иди сюда». Я думаю, никогда не слышал, чтобы Света меня так звала. Пришел, она говорит: «Вот так случилось». Там диван стоял, так упал на него. И не вздохнуть, не выдохнуть. Как гром среди ясного дня. Мы не ожидаем, мы не думаем, что что-то произойдет в нашей жизни такое, но ничего такого страшного, трудного в жизни христианина не происходит, потому что есть план Бога. У американцев есть песня такая: «He makes his plan, and we travel through this earth to that happen». Это должно случиться. Рано, поздно. Когда-то в молодости я пел песню, очень часто ее пел. Кому-то 25, кому-то 35, 65, ну редко кому 80, 300, никто жить не будет. Кому сколько выпало. Но есть предопределение Божье, и Он предначертал это и записал: «Из праха ты взят, и в прах вернешься». Разно, рано, поздно, когда бы то ни было. Когда мой отец вот так тоже раз, и его не стало, мы не готовы были. И тоже я спрашивал: «Тату, як ты так міг?» Я вот целую неделю спрашивал: «Миша, как ты так мог?» Как-то не вкладывается в разуме, но есть план Божий. Но и очень важно человеку, проходя по всей земле, оставить нечто, чтобы можно было вспомнить и быть подражающим. Когда-то в какой-то момент правильный сделанный поступок, он вызывает одобрение. Где-то 17 лет тому назад наша церковь в Трай-Сити решила приобрести здание, где мы сейчас имеем дом молитвы. И вот не было у нас работников, те, которые бы могли бы строить, делать. Был брат Иван Годомский, на нем вся стройка была. И многие говорили: «Не вытяните и не получится, надо новое здание строить, деньги занимать у государства». Никакого государства мы денег не занимали. Нам этот человек одолжил эти деньги. И мы приобрели это здание.
и был ремонт произведен для того, чтобы происходило там служение, и народ Божий славил имя Бога. И когда в тот момент мы трудились, приходит Майкл, Борщ Илья и Мамоток Рома. Майкл говорит: дядь Паш, дай нам работу. Я так смотрю, там хлопчики, 16 лет, так как-то верю, не верю. Ну а что вы можете делать? Мы будем фрейм делать. Ну у меня чертежи были, я им показал. Они посмотрели, Майкл говорит: да что стоим, давайте вперед. Схватили, порезали, вот здесь отметили, вот так вот, быстро, давай, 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 работаем. Вот эта энергия в этом человеке жила, вот это двигало его, и он как бы спешил. Спешил сделать как можно больше. Он спешил своих племянников взять на природу, показать, как поймать рыбу, как сыграть этот футбольный мяч. Он спешил, как будто знал. Короткое время. Но до сего часа народ Божий собирается. И то место, которое они делали, оно там есть, стоит и служит. И народ Божий воздает славу Божью. И этот человек потратил свою энергию, свое время. Он там потел, и было холодно. Он все это вынес, не пошел играть ни в футбол, никуда, но пришел и очень часто приходил в церкви и участвовал в этой стройке. И когда мы меняли кондишены, всегда звонил. Первая надежда была: Майкл, ты как? Мы будем, все, нет проблем. И Майк приезжал и помогал, и это все устроялось. Устроялось для славы Божьей. Еще такой пример в жизни Майка был, я помню, когда уже он так подрос чуть-чуть. Молоденькие ребята там что-то в церковном имуществе там хотели, на дверях катались или что они, он им сделал замечание, говорит: эй, не надо. Ну, те к нему: ты что там нам, кто ты, указ? Он говорит: ты тихо, ты там не размахивайся сильно. Ну, они к нему подбежали, там он их так пригорнул одного хорошо, такой крепкий хлопец. Говорит: ты выбирай в следующий раз, с кем иметь дело. Ну, там разнеслось это по церкви, братья разбирали это. Я свидетель. Когда Майк рассказал, говорит: да я, говорит, ничего, я только, говорит, так поддержал и сказал, вот и все, все успокоились. Что важно? Не в том, что как, а важно, как вышел из этой ситуации человек. Как он добродушно показал, что есть кто, те поняли. И в то же время он не нарушил никакой дисциплины. Была самодисциплина и благородство. Водил он много своих внуков, моих внуков. Я видел, как он приезжал. Ну что вы, говорит, what you sitting here? Let's go, move, move it. Такая энергия была в этом человеке, и он всегда хотел что-то сделать, кому-то помочь. Я думаю, что племянники должны сказать ему: thank you, Uncle Mike. You're the good example. Вот это все. We wanted to sing a song in honor of Mike, just like a hymn. If you guys know it, you guys can sing along with us. As the deer panted for the water, so my soul longeth after thee. You desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee.
my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. I want you more than gold or silver, only you can satisfy. You alone are the real joy giver and the apple of my eye. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Thank you, everyone, for coming today. I wasn't really planning to speak today, but I just wanted to add a couple words. And after I speak, I want to give a few minutes of like silence so that if anybody wants to say something that they didn't like think they wanted to say in advance, but you want to share something, you can get up and speak right now, okay? And then after a few minutes, брат Эдик закончит молитвой, и потом, then we'll have time to walk through again, say our goodbyes, because I know some people came later, and they didn't have a chance to come up yet. And we would like to be done here by 8 o'clock. One of the things that I wanted to add is, it's interesting that my brothers and I, we didn't talk about what we're going to say today. But all of us mentioned a similar thing. And I feel like a lot of our family, siblings, they might say, they will agree with me, that through the last couple years, we have learned a lot about grace, just the way God works. We have this family chat where we, and I'm sure every family has one, if you don't start one, that we'll share little random stuff with each other. And one of the things Mike would share is the songs. And we've played them here. I don't, you know, they might play them while we're waiting during this time after me. And both songs, they talk about grace. Божья благодать, как она работает. Мы не можем ее заработать. Мы не можем ничего сделать, чтобы достичь Божьего стандарта. And so all of us, that is what was on my heart and what I learned for myself. We have our checklists for people. We have our standards for people. We have our expectations for people. God has a different checklist than we do. That's what I got for myself. Grace got you. God keeps working on us. God keeps working, I could see that even in Michael's life, he was working on him. Maybe some people didn't see that. He didn't really get out that much lately, but he did spend a lot of time with us and the siblings and family and probably co-workers. And if you didn't notice,
if you look back, you probably would notice that God was at work with him. And he was at work with all of us. And one other thing that Andrew mentioned too was he always was like noticing things. He would tell us how, I'm proud of you for doing this. I'm proud of you for organizing this. I'm proud of you for accomplishing this. Like whenever somebody did, you know, something good, pastoralista, he would notice that. And we just take it as like, oh, okay, thanks, you know. But like he, он вникал во все наши жизни и был там with our kids. Like that would be one, the biggest thing that's missing for us is just him at the table. He was always at the head of the table, always the center with his big smile, blue eyes, and just always with the kids. Like usually the grown-ups, we just want to sit around and just, you know, chill. And he would just go play with them, wrestle with them, do all the fun stuff with them, which was so necessary and will be so missed in our family. And but in during this time too, I just wanted to express like how we're so thankful for everybody's love and support. We've just felt so loved as a family from our friends, our family, our coworkers. Like so many people came by and just express their condolences and just like were serving us during this time. We're so thankful to all of you, and may God bless you and your families. Thank you. So we'll give a couple minutes, like for some people, if you want to come and share something and you didn't express that in advance, feel free to come up during this time and share anything you would like, memories, anything that is on your heart today. A lot of us grew up believing at any moment we could lose it all, and at the drop of a hat, God might turn his back and move on. A lot of us feel like we blew it, thinking that we're just too far gone. But I want you to know there's still a hope for you now. No matter what you've done, you can't erase his love. Nothing can change it. You're not separated, no matter what. There's never been a better time to get honest. There's never been a better time to get clean. So come as you are, run to the cross and be free. Still a daughter, still a daughter, still a son.
got to just be strong. And it's a fight just to keep it together, together. I know you think that you are too far gone, but hope is never lost. Hope is never lost. Братья и сестры, Слово Божье говорит, чтобы мы плакали с плачущими и радовались с теми, кто радуется. И, конечно, сегодня то время, тот момент, когда мы должны сочувствовать, мы должны плакать с нашими братьями и сестрами, и сестра Аня. Да благословит вас Господь. Вы знаете, мы учим наших детей, воспитываем так, чтобы они могли жить без нас. Но мы сами себя никогда не настраиваем, чтобы жить без детей. Когда я смотрю на эту картину, я как-то перед глазами сразу вспоминаю первую женщину, Ева. Она тоже вот так же смотрела на своего сына Авеля. Вот такой удел на этой скорбной земле. И поэтому мы просим, Господи, благослови и утешь нашу сестру Аню. Дай ей силы, дай ей милости, дай ей мудрости. И вы знаете, Господь к вам обращается и говорит: Есть посланный утешитель, есть Дух Святой. И когда мы будем обращаться к Нему, когда мы будем искать Его, Он явится, Он придет, Он утешит, Он поможет. И вы знаете, это не те похороны, когда мы старцев хороним, правда? Написано второе послание Коринфянам, 5 глава. С первого стиха: «Ибо знаем, что когда земной наш дом, эта хижина, разрушится, мы имеем от Бога жилище на небесах, дом нерукотворенный, вечный. Оттого мы и воздыхаем, желая облечься в небесное наше жилище, только бы нам и одетым не оказаться нагими. Ибо мы, находясь в этой хижине, воздыхаем под бременем, потому что не хотим совлечься, но облечься,
чтобы смертное поглощено было жизнью. На сие самое и создал нас Бог, и дал нам залог Духа». Вы знаете, как это сказать? Ну, наверное, нужно сказать торжественно, что в прошлую субботу Михаил Майкл Лаврентьев, он отошел в вечность. И эта вечность, она реальная, она настоящая. Здесь мы еще на земле, мы земляне, мы только знаем об этом, мы читаем об этом, мы как-то представляем это. Но для Миши, дорогие братья и сестры, это реальность. Именно это реальность, это вечность. И написано, говорит, напиши, блаженны умирающие в Господе, и дела их идут за ними. Блаженны умирающие в Господе. И наша задача, наша цель в нашей жизни приготовиться вот к этому моменту. Как один проповедник сказал, день смерти – это день моей коронации. Господи, помоги нам, помоги нам. Мы не прославляем смерть. Смерть – это враг. Это слезы, это горечь утраты, это разлука на этой земле. Мы не хотим этого. Нам тяжело переживать это. Но такова жизнь, таковы правила, и мы подчиняемся этим правилам. Но Господь показывает нам и говорит, есть вечность. И когда люди переходят именно в ту вечность с Богом, это самые счастливейшие люди на этой земле. Потому что они будут всегда с Богом. И помоги всем нам, Господь, сегодня обратить на это внимание. Обратить на это внимание. Вы знаете, и правда, как-то, знаете, говорят, говорит, кто внимательный на похоронных служениях, говорит, мудрый, говорит, это к сердцу возьмет. И действительно, вот сегодня Миша нам проповедовал. И вот он говорил нам, что не знаем мы ни дня, ни часа. Никто не знает. Он говорил нам, что жизнь настолько короткая, что мы даже себе не можем этого представить. Библия говорит и не скрывает нам, он нас говорит, жизнь человека, как трава, и слава человеческая, как цвет на траве. Засохла трава, и цвет опал. Другое место говорит, жизнь это как пар, который поднимается только на короткое время. И какое это нам напоминание? И это напоминание, чтобы мы жили. Жили для Господа. Напоминание мне и всем нам, чтобы мы шли за Господом. Напоминание всем нам, что есть эта вечность. Есть другая жизнь. И она с этой земной жизнью совсем несравнима. Эта земная жизнь полна скорбей, переживания, неустройства. Это царство сатаны. Но есть царство нашего небесного Бога. И Он, дорогие, Он ожидает нас всех с такими вот руками. Он всех нас ждет. Потому что Он нас очень любит. Потому что Он приготовил для нас не просто город, Он приготовил для каждого из нас mansion. И помоги нам, Бог, унаследовать то, что приготовил для нас Бог. Вы знаете, такое вот еще хочется сказать напоминание для каждого из нас и для себя лично. Это написано о человеке, которого звали
языке. И вот написано о нем, что он заболел смертельно. И вы знаете, он обратился к Богу и сказал: «Господи, вспомни». Я своими словами уже не буду читать. «Вспомни о тех делах, которые я сделал. Вспомни». И вы знаете, Господь вспомнил. Помоги нам, Господь, помоги всем нам, здесь присутствующим, чтобы прожить эту жизнь так, чтобы мы могли сказать: «Господи, вспомни, вспомни, что мы сделали доброе для Тебя, для наших семей, для наших близких, для Божьей Церкви. Помоги нам, Господь, помоги нам всем, Господь, чтобы Дух Святой, этот великий утешитель, Он пришел в вашу семью, сестра Аня. Мы знаем вас уже, вот уже в июле месяце было 25 лет. И как-то, не знаю почему, но по-особому, лично вы в нашем с Аллой сердце, мы не знаем, мы, может, даже немного общались, но как-то неравнодушно вы нам, вы как-то нам любезны. И поэтому мы желаем вам, чтобы именно Господне присутствие, эта Господня любовь, она пришла в вашу душу, чтобы вот эта скорбь, реальная скорбь, настоящая скорбь, когда вы смотрите на вашего сына, которому 33 года, но чтобы этот великий утешитель Дух Святой, он потешил вас, он дал вам надежду, он дал вам покой. А для всех нас, я хочу прочитать, и мы помолимся, это великое приглашение. Я называю это Great Invitation для всех нас. Неважно, кто здесь, какого возраста, какого сана, какого рода, какого статуса. Но Божий Сын, Иисус Христос, Он обращается ко всем людям на земле. И вот здесь, ко всем, кто присутствует в этом зале, в этом доме плача, говорится такие слова: «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя, научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Ибо иго мое благо, и бремя мое легко». Дорогие, когда мы живем на этой земле, мы стремимся, мы живем, мы чего-то хотим, мы достигаем что-то, и это нормально. Это нормально. О чем-то мечтаем, чего-то добиваемся, учимся, зарабатываем, строим, покупаем, планируем. И это нормально в жизни нашей. Но вы знаете, когда я стою здесь, на этом месте, и по правую сторону лежит Миша, которого я знал, когда ему было еще 9 лет, который я наблюдал, видел его эти все годы, я понимаю, что все это, то, чего мы добиваемся, достигаем, хотим, оно все просто меркнет пред этим. Когда я представляю, что впереди вечность, я понимаю, для чего я живу? Что есть для меня главное, а что есть важное? Достигаю ли я главного? Забочусь ли я о главном? Или я просто ищу важного и второстепенного? Давайте услышим Мишу сегодня. Посмотрим. Господи, помоги нам. Да утешит вас Господь, вас, сестра Аня, ваших дочерей, ваших сыновей, зятей, невесток и вас лично. И помоги нам, Бог, и вам особенно пройти вот это поприще и войти в этот Божий покой, успокоиться в Иисусе и жить дальше для Него. Жить дальше для Него и ожидать встречи
с Иисусом Христом. Да благословится Господь. Давайте сейчас встанем и помолимся. Господи, Отец Небесный, Боже, мы, Господи, мы благодарим Тебя, Господь, Боже, Отец, Боже, мы люди, мы человеки, Господь, Господи, как Иову было тяжело сказать, да будет имя Твое благословенно, когда он видел своих деток, Господи, Боже мой, Святой, ну в этом доме плача, Господи, проповедуется Твое Слово, а это Слово, оно дает нам надежду. Это Слово, оно нас ободряет, Господи, это Слово, оно направляет нас на путь вечный, на путь праведный, на путь святой, Господи. А мы хотим идти по этому пути, Господь, чтобы унаследовать вечность, которую Ты приготовил для детей своих, Господи, Боже. Я прошу Тебя, Боже, прежде всего, благослови сестру Аню, Господь. Благослови, утешь ее, Господи, потешь, как Ты можешь потешить. Мы, люди, не можем, Боже. А Ты ее благослови, а Ты ее проведи, а Ты ей помоги, Господи. А Ты открой, Господи, сокровенное, Господи, то, что мы, человеки, не знаем, Господи, Боже. А Ты дай ей этот великий и Божий мир и покой в ее сердце, Господи, чтобы она шла дальше за Тобою, Господь. Помоги, помоги ей, Господи, а также благослови и все это родство, большое родство, Господи. Благослови ее деток, Боже, благослови ее внуков, Господь. Благослови всех, Господи, Боже, всех на этом месте, и кто еще и не присутствует, Боже, благослови и помоги, Господь, устрой, Господи, Боже, этот путь жизненный и дальше, Господь. И помоги нам всем здесь, присутствующим, искать этого главного, жить этим главным, знать эту цель главную, Боже, чтобы когда мы, Господи, встретимся с Тобою, чтобы лица наши не постыдились, чтобы мы воскликнули и сказали: «Гряди, Господи, мы ожидаем Тебя, мы любим Тебя, и мы готовы встретиться с Тобою». Помоги нам, Господь, всем, благослови, благослови особо эту семью. Хвала Тебе во веки веков. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Дорогие, объявление такое, что еще вы можете еще раз пройти, и затем уже здесь мы должны быть до восьми. С миром Божьим, да благословится Господь.